Представим себе ситуацию. У вас большое производство. Вам нужен станок с повышенной мощностью для раскройки материала. Из-за того, что рабочее поле большое, этот станок будет портальной конструкции. Но нельзя забывать о безопасности на производстве, поэтому в таких случаях обычно используются станки с кабинетной защитой, либо, как на этом примере, станок в корпусе. Я вам расскажу о станке Zarif 3 на 1,5 метра мощностью излучателя 500 Вт, созданному по спецзаказу.